Всем огромный привет! Приглашаю всех к просмотру по ссылке iHerb. Наливайте себе вкусный чай либо кофе, то, что вы любите. И начнем. В этой посылке много вкуснях. Давайте, пожалуй, их и начну показывать. Самая первая вкусняшка – это какао. Такой какао я беру уже не первый раз. Это самый вкусный, самый замечательный какао, который знаю я. Такой же брала еще какао, ну, прям натуральный полностью, черный, без сахара, тоже очень вкусный. Но детям нравится больше этот, потому что здесь и сахар добавлен, и ванилин добавлен, он ароматнее, конечно. Ну, возьму еще тот. Мне, например, конечно, больше нравился тот горький натуральный какао, но он у меня еще есть, а этот закончился, поэтому, в принципе, его я и взяла. Действительно, кто еще не пробовал, очень советую попробовать, если вы любите какао. Потому что в наших магазинах такого какао вы не купите. И хотя он и с сахаром, но ни с каким Нескликом там или еще другими его не сравнить. Там нету такого огромного количества сахара. И, конечно, аромат просто великолепный. Глубокий такой богатый вкус, обалденный. Так, далее покажу вот такие вкусняшки, которые я еще даже не показывала своим деткам, потому что пойдут они у меня уже в новогодние подарочки для них. Это вишня в шоколаде. Здесь 142 грамма в одной пачке, достаточно такая большая упаковка. Я даже думала, что она будет меньше. По отзывам прочитала, что очень она вкусная, поэтому взяла. Стоили они 200 чего-то с чем-то рублей. Была на них 20% скидка, поэтому они вышли что-то около 200 рублей. Я уже начинаю собирать вкусняшные подарочки новогодние для своих любимых, и поэтому заказала. Также из этой же серии заказано две вот таких вот голубики. Тоже в шоколаде. Также это все шло со скидочкой в 20%. Так вот она там выглядит. Думаю, что будет очень вкусно. Еще были там что-то. Клубника была, но клубника по отзывам она была не сочная, знаете, такая, а как сушеный какой-то мармелад, поэтому не стала брать. Я взяла вот эти вот вкусненькие вишенки и голубички. Так, далее. Вот такой вот я взяла сахар. Честно говоря, как-то очень торопилась, невнимательно прочитала. Думала, беру стевию. Представляете, я взяла, в итоге он пришел, и оказалось, что это сахар. Но какой-то сахар с пониженным гликемическим индексом. В общем, потом я уже, конечно, переводила весь состав. Здесь эритрит, органический инулин, рисовый мальтодекстрин, гуаровая кометия, экстракт стевии. Ну, что-то такое. Вроде как лучше, чем сахар сам, потому что низкий гликемический индекс. Но, тем не менее, это не стевия, а сахар. Я его еще не вскрывала. Есть желание вскрыть при вас, посмотреть, что же там внутри. Опа! А вот так вот. Попробуем. Ну, вкусно. Ну, не сахар. Ой, даже очень вкусно. Все-таки, да, вкус стевии там стопудово присутствует. Ну, что сказать. Нормальный, хороший продукт. В принципе, я не расстроилась, потому что сахар этот шел с огромной скидкой. Вот этот
полукилограммовый пакет, здесь 510 грамм, он стоил то ли 64 рубля, то ли 78, что-то в таком духе. Поскольку это все-таки более полезный продукт, чем сахар, будем пользоваться. И все. Так, что еще из вкусняшек? Из вкусняшек я заказала вот эту вот арахисовую пасту для старшего своего сына. Он ее просто обожает. Эта паста хрустящая, нравится она больше всего нам. Замечательная арахисовая паста. Девчата, не пробовали, обязательно возьмите, попробуйте, кому интересно. Я изначально, кстати, брала эту пасту просто, чтобы попробовать ради интереса, что же такое за арахисовая паста. Потом мы к ней настолько привыкли, настолько она нам понравилась, что берем уже на постоянной основе, она закрыта. Как заканчивается, берем опять заново. Очень вкусно на тосты с утра, на булочку, на поджаристую, вообще супер. Аромат по всему дому. Классно. И она натуральная. У нас ее не найти. Конечно, если вы живете где-то в мегаполисе, то там, может быть, вы и найдете. В больших супермаркетах у нас такого продукта замечательного нет. Как, в принципе, и нет всего вот этого вот. Разных витаминов, БАДов. Ну, я думаю, даже во всей нашей стране не найти таких суперенных витаминов и БАДов, которые есть на iHerb. С этим не поспоришь. Далее у меня такие интересные есть бутыльки. Я вам покажу, как они ко мне приходили. Так. Так. У меня их 3. Так, и вот так вот. Это натуральные экстракты ванили, лимона и апельсина. Поскольку сейчас зима, выпечкой я занимаюсь намного чаще, чем летом. И решила взять, потому что, опять же, была замечательная скидка, ну 20%, да, на Сиплян Organics. Я взяла. Что хочу отметить. Приходят они все вот в таких пакетиках. Экстракт ванили, он просто замечательно, великолепный. Аромат, вот запечатана крышка. Просто супер. Я, конечно, еще не открывала. Он действительно натуральный. Когда беру я иногда тоже ваниль в палочках на базаре, вот такой же нежный такой аромат, просто великолепный. Он без сахара идет, без клейковины, это кошерный продукт. Ну, в общем, чистая натуральная ваниль. И изготовлена она из зерен барбонской ванили. Представляете, с Мадагаскара. Как-то вот так. Вот это же 2. Они, видно, наверное, вам, что они пришли немножко протекли. Хотя, хочу показать. Хотя, вот здесь было все запечатано. Ну, знаете, такой слюдой. Вот как в этом. Вот он. Вот такой вот. Хотя через него протекло. Протекло почему? Потому что, когда я вот этот вот, как я закрыла, распечатала, он здесь не оказалось защитной вот этой вот крышечки, как на ванильке я вам показывала. Ой, какой нежный, приятный аромат. Вы знаете, вот сразу чувствуется, что он натуральный, потому что не резкий, в нос не бьет, а вот такой нежный-нежный, как будто вы только что сделали себе апельсиновый сок. И вот такой вот аромат распространяется по кухне. Очень классно, я думаю, что будет для разнообразных кексиков, рулетиков. Будет здорово. Совсем чуть-чуть, потому что видно, что налито под завязку. В принципе, я, конечно, не расстроилась. Это хорошо, что они были еще, эти бутылечки, упакованы в эти пакетики. И то же самое произошло, я вот с лимоном, да, взяла даже специально тряпочку, чтобы это обтирать. Хочу показать вам, что прям при вас открыть, и вы убедитесь, что
в этом тоже нету вот этой вот защитной крышки. Вот видите? В идеале, конечно, бы было, чтобы они делали эти крышечки. Возможно, я напишу об этом, потому что, ну, хотя также налито под завязку, но просто неприятно. Руки вот такие жирноватенькие, приходится все это обтирать. И опять же, не дай бог, если бы раскрылся вот этот вот пакетик и пролилось бы все. Но Боксберри все-таки молодцы, все упаковали хорошо. А то, что протекло, это уже, конечно, производитель виновен, что пожалел пломбы на эти ароматизаторы. Лимон такой же, приятный. Ой, какие будут классные кексы. Лимон, конечно, порезче, чем апельсин, но это же лимон. Вот разрежьте лимон и понюхайте его. Один в один аромат. Очень довольна этой покупкой. Кексы будут классные, вкусные. Плюс еще цедрой сверху можно будет потереть. Будет красотища, правда? Вы видите, у меня там лимончик и имбирь. И сделала я из него вот этот вот чай, которым приветствовала вас изначально. Он очень вкусный. В конце видео я расскажу, какой чай я себе делаю. Питательно-восстановительный. Так, мои хорошие вкусняшки закончились. Теперь БАДы. Интересная у меня большая посылка в этот раз, правда, самой нравится. Довольная. Опять вы видите у меня витамины от Mega Foods. Это натуральные витамины. Показываю, как было все упаковано. В прошлый обзор этих витамин мне поступило несколько вопросов разных. Почему вы считаете, что это натуральные витамины? С чего вы взяли, что это натуральные витамины? Некоторые писали. Кто-то писал, натуральных витамин не существует, они только в огороде. Но это не так, ребята. Это у нас в аптеках натуральных витамин не существует. А вот на Западе, к сожалению, и к нашей радости, что мы имеем доступ их там покупать, они существуют. Вот это витамины полностью натуральные. И как раз таки нарисовано, из чего они сделаны. Пожалуйста, состав. А как отличить натуральное от ненатуральных, я скажу, что это очень просто. Натуральный витамин А – это бета-каротин. Искусственный витамин А – это ретинолоацетат. Мы читаем витамин А, бета-каротин. Далее, например, еще витамин Е. Натуральный витамин Е – это будет сукцинат или ацетат альфа-токоферола, а искусственный витамин Е – это токоферол или токоферил. Пожалуйста, берите любую упаковку витаминов и читайте. Натуральные и ненатуральные витамины вы можете погуглить и узнать, как называются. Таблиц полно, как называются натуральные, как называются ненатуральные витамины. Здесь все просто. Вот. Я вижу, что здесь полностью натуральные витамины. Вот, в принципе, ничего сложного нету. То же самое относится к минералам. Ясно, ясен пень, как говорится, что лучшие формы минералов – это хелатные. Также более-менее нормально это цитратные формы хелатов, но карбонатные я уже вот 100% не советую пить никому, потому что помимо того, что они практически не приносят никакой пользы, они могут принести еще вред. Если у вас молодой здоровый организм, вы пьете там этот кальций карбонатный, ну, ваша энергетика, конечно же, его переработает, и, скорее всего, никакого вреда вам не будет. Но если вам за 30, за 40 или, не дай бог, еще там больше, и вы пьете этот кальций, у вас и камни в почках могут образовываться, и все что угодно. Я не пугаю, я просто говорю истинные научные факты, которые уже доказаны. Просто погуглите, если не верите мне на слово. Конечно, хелатные формы минералов, они подороже. Ну,
можно хотя бы цитратные пить. От них хуже тоже вы, в принципе, себе не сделаете. В общем, такой получился у меня маленький познавательный курс по витаминам. Конечно же, это тема такая очень обширная, большая, поэтому в одном видео об этом обо всем не расскажешь. Так, что у меня далее? Попадается мне омега-3. Тоже уже, в принципе, постоянно ее показываю. Как заканчивается, я ее беру. Это самая лучшая омега от НАВ. Молекулярная дистилляция. Это говорит о том, что это очищенный рыбий жир, без всяких тяжелых металлов и т.д. и т.п., что может накапливаться в рыбе. Очень классная омега, она очень выгодная. Здесь 200 капсул. Так, в одной капсуле или в двух? В двух капсулах 360 ЕХА и 240 ДХА. В двух капсулах, то есть 2 капсулы в день, и суточная доза в омеге в вашем организме будет удовлетворена. Но я хочу сказать, что я пью по одной капсуле. Я и муж, мы пьем по одной капсуле, поэтому хватает ее очень надолго. Почему пьем по одной? Потому что мы кушаем рыбу. Все-таки, ну пусть она... Мы живем не на Дальнем Востоке, да, и неизвестно, сколько в этой рыбе полезных омег. Но, тем не менее, они есть. Также масло разнообразное тоже употребляем в пищу, поэтому какой-то процент омеги по-любому к нам попадает. Но 100% что не удовлетворяется полностью у нас потребность организма в омегах, поэтому ее обязательно нужно пить дополнительно. Но вот лет после 30 это уже точно. Так, следующий какой у меня продукт? Следующий у меня вот такой вот забавный продукт из какой-то пчелки. Не знаю, как правильно читать, потому что, в принципе, по-моему, первый раз я эту фирму взяла. Зарбес. Это сироп от кашля. Зарбас, наверное. Это сироп от кашля. Здесь 60 практически миллилитров. С натуральным он виноградным вкусом. Его можно уже для детей от 2 месяцев. Опять же, он не содержит алкоголь, без красителей, без искусственных отдушек, искусственных подсластителей. Содержит он экстракт листьев плюща и агавы. Вот. Это для сухого, получается, кашля, для улучшения отхождения мокроты. Ну, то, что можно деткам от 2 месяцев, уже говорит о многом, правильно? Полностью натуральный продукт. Вот так вот это дело все выглядит. Нам он еще пока не пригождался, поэтому отзыв, конечно же, сказать не могу. Такой вот дозатор. У меня Алёшке 5 лет. От года, по-моему, там уже 5 миллилитров. Ну, это все в инструкции написано. Вот, взяла просто как бы попробовать, что если он будет помогать, то это очень здорово, потому что продукт полностью натуральный. Вот. Читала, что изготовитель это как раз-таки доктор-педиатр по фамилии вот какой-то такой, Зарба или, ну, в общем, неважно. И он для своих деток изобрел вот именно такие лечебки, натуральные, не химические. В общем, соблазнилась я и решила попробовать. Если кому-то будет интересно, ребят, вы спрашивайте, потому что, ну, наверняка сейчас зима, и наверняка, конечно же, у нас будет кашель, все дети болеют, хоть как вы ни старайтесь, не пичкайте там витаминами и всем прочим, дети болеют, и в принципе это нормально, дети должны болеть, тем самым они и вырабатывают иммунитет. Другой вопрос, если ваш ребенок болеет такими воспалениями, например, легких, отитами несколько раз в году, это уже, да, это иммунитет снижен, и там нужно уже более какие-то кардинальные меры применять, а мы пьем витаминки, мы пьем колострум, ну и так, вот, разные там вкусняки, нам этого достаточно. Так, последний, да, последний у меня продукт, он очень необычный, вот такая вот
Господи, как же тебя прочитать-то? PGX Daily, Ultra Matrix. Короче, мой английский, да. 750 миллиграмм, 30 капсул. Это был пробный продукт. Стоил он, сколько же он стоил? 131 рубль. Что это? Это капсулы для подавления чувства голода. Зачем я их взяла? Я не знаю. Ну, как, вернее, конечно, я знаю. Просто попробовать взяла, потому что они были дешевые, скажем так. Вот. Есть у меня проблема лишнего веса, она у меня есть всегда, я с ней постоянно борюсь. Ну, как, на жестких диетах я не сижу, но периодически там делаю себе разгрузочные дни, правильное питание, в общем, все такое. Вот, что про него сказать. Его советуют использовать как часть рациона, как бы для поддержки здорового уровня глюкозы и холестерина. Типа, как бы он помогает снизить гликемический индекс самой пищи. Ну, он замедляет процесс переваривания пищи, поэтому сахар в кровь выбрасывается не так быстро, не так резко. В общем, знаете, как, допустим, отруби, да? Отруби или, ну, клетчатка. Попросту говоря, клетчатка. И притом также здесь написано, что пить нужно обязательно запивая водой, то есть то же самое, как и клетчатка. В общем, я и сделала такой вывод сама, что это, ну, необычная клетчатка, потому что здесь какие-то... Так, что у нас тут в составе-то? Правильно, пищеварительные волокна, растворимые волокна, да, инулин, ну, точно, пребиотики и... В общем, я как для себя сама решила, дома я периодически вечером, например, в йогурт добавляю овсяные отруби, а это очень удобно брать с собой, например, на работу, потому что это в капсулах. На работе как-то, ну, не будешь там, ну, хотя можно с пакетиками ходить, там отруби добавлять. Вот так это дело все выглядит. Ну, какие здоровенькие такие капсулы. В принципе, они как омега, мне кажется, или омега даже больше. Вот такие интересные. Практически ничем не пахнут. В общем, ребята, девчата, попробую, не знаю. А вдруг понравится, может, тогда еще себе и больше банку закажу. Если кто брал такую вещь, пожалуйста, напишите в комментарии. Мне очень-очень интересно будет почитать и послушать. Вот такой у меня был сегодня интересный заказ. Не знаю, как вам, мне он понравился. Может быть, я слишком много всего наговорила, но я наговорю еще кое-что. Потому что я обещала рассказать вам свой рецептик чайка. Почти я уже его выпила. Вкусный. Такой чай я делаю в осенние и зимние периоды для, не знаю, для удовольствия, для профилактики, для укрепления иммунитета, скажем так. Как я его делаю? Я завариваю кипятком, крутым кипятком в большую такую банку, в 3-литровую можно, пожалуйста, зеленый чай. Из расчета, например, 2-3 столовые ложки на литр. Это у меня все заваривается. Я вместе с чаем добавляю туда имбирь, я добавляю туда 1 гвоздичку. У меня настаивается где-то полчасика. За это время успевает остыть, и потом туда я уже добавляю дольки лимона и меда. Меда смотрите сами, в зависимости от того, как вы любите, сидите вы на диете или нет. Я люблю делать послаще, чтобы пила вся моя семья. Все. Вот такой замечательный напиток получается. Его очень приятно пить. Он, во-первых, вкусный, во-вторых, он полезный. Имбирь я вообще обожаю. Все знаете, что имбирь — это полезная вещь. Иди сюда. Вот так вот выглядит хороший, качественный имбирь при срезе. Он такой, видите, свежий, классный. Он у меня был куплен большой. Половину я отрезала своему сыну. Он уехал на учебу. Если у вас заболит горло,
очень советую отрезать малюсенькую, тоненькую долечку имбиря и жевать его, знаете, как жевательную резинку. Мне, например, он помогает просто замечательно. Он очень такой, знаете, ну, щипучий, резкий и классно подходит для моего горлышка. Помогает, супер, типа как прополис. Когда нет прополиса, имбирь – это отличный выход. Вот, кажется, и все. Теперь точно я много наговорила, но если вам понравилось, поддержите меня и поставьте пальчик вверх. Готовьте себе вкусные чаи, заказывайте на любимом iHerb. Для новичков купон скидки будет под этим видео ВДФ 231. Он вам даст скидочку в $5. Минус $5, это хорошо. Вот. Также на все продукты, которые вы видите у меня, будут ссылки. Все. Всем пока-пока, здоровья и хорошего настроения.